А вот представьте, если бы Титаник в фильме Титаник не разбился бы, а дошел куда-то до Нью-Йорка, шел, ну, в общем, до США. И вот, допустим, главная героиня выходит вместе с Ди Каприо, с корабля. Но ну, она ему сказала, что все, я тебя люблю, все куплю. В общем, выходим вместе. Ну хорошо, выходят они вместе. Допустим, да, то есть она бросает своего жениха, который ей там с вот таким бриллиантом украшения подарил бросает свою маму несчастную, бедную, пускай умирает в бедности или там идет на белошвейкой работать, это и наплевать. Ну и сколько мне интересно дней либо часов продержатся их отношения. Ну мне кажется, Ди Каприо сквозанет еще э, на таможенном там э, переходе, где будут пока пока пограничный контроль будет, проверка паспортов, женщина отдельно, мужчина отдельно, она такая пым-пым, а Ди Каприо уже убежал картины рисовать где-нибудь там. Ну, мне так, ну неужели что этот персонаж Ди Каприо будет дальше с ней жить? Это же просто балбес, который на корабль даже попал случайно, он просто выиграл билет в покер там, за 5 минут до отправления. У него же не было плана, там я поеду куда-нибудь э, в США, сейчас у меня есть четкий план, вот я сейчас все продумал. Не, он такой выиграл билет на Титаник куда, куда идем? В США? нифига, фиг делать, все, прыгнул, все, вышел в США, а тут какая-то дама 17-летняя, которая на ее содержать, она же ни хрена не умеет делать, вообще бестолковая. Мало того, что она дура, так она еще делать ничего не умеет. Я так понимаю, что персонаж Ди Каприо себя с трудом там содержит, что у нее штаны спадают. Ну, короче, это полное поражение. Ну, просто, что я хотел сказать, хорошо, хоть корабль разбился. Ну, это очень плохо, но если бы он не разбился, то Главную героиню ждала бы э, очередная фиаско.